Derek im Winter etwas mehr über den Привет! И начну я свой макияж с основы, которая матирует поры от Maybelline Baby Skin. Затем буду наносить тон от Maybelline Affinity Tone в оттеночке 20, натуральный бежевый. Затем на все веко нанесу тени Color Tattoo в оттенке Fantasy. Все растушу и приступаю к макияжу бровей. Я буду использовать карандаш от Maybelline Brow Satin в оттеночке Dark Brown. Затем рисуем стрелки при помощи подводки фломастера Master Precise Curvy. И дополнительно прокрашиваем тушью от Maybelline. Затем добавляю сияние своим скулам при помощи Master Strobing Stick от Maybelline в оттеночке 100. Красим губы матовой помадой от Maybelline в оттеночке 968 Rich Ruby. И переступаем ко второй половине. Буду прорисовывать контуры также подводкой. Затем в качестве базы на все веко наношу кремовые тени Color Tattoo в оттенке Крем де Нюд. И начинаю наносить сухие тени из палетки The Rock Nudes. Закрашиваю какие-то участки, затемняю их. И затем серебряным цветом из той же палетки, влажным способом, закрашиваю все остальное пространство. Прорисовываю детали подводкой. Детали рисую при помощи черного карандаша от Maybelline Master Kajal. Затем буду использовать помаду 978 Burgundy Blush и ту же помаду, которую я использовала для губ 968. Слизистую буду прокрашивать черным карандашом Master Kajal от Maybelline. Наш макияж готов!